всем многие спрашивают что можно пойти в школу сейчас вам он... покажу в школу можно пойти в черной футболке и в санах можно володинка у меня Вот у меня есть. Можно одеть, обычно одеваю школу. Вот под это одеть можно лосины. Обычно одеваю лосины. На лосину школьная юбка. Вот так. Вот тут лосины И на первых я одеваю у меня такая блокочка капитана. Также в школу можно пойти в черном платье. Можно одеть штаны школьные, а наверх одеть какую-то тунику, только, только белую или черную. Ну, в общем, все. Видео подходит к концу. До свидания. Подписывайтесь. Ставьте комментарии. Ну, в общем, пока.